Здравствуйте, уважаемые телезрители! Сегодня мы с вами поговорим о спорте. Дело в том, что лето – это спортивная пора, много соревнований проводится и наших украинских, и международных. Есть очень хорошее достижение, скажем, как Ольга Харлан или Богдан Бондаренко. Харлан – сильнейшая в мире не только в личном и в командном зачетах. Богдан Бондаренко на чемпионате мира в Москве взял высоту 2 метра 41 сантиметр. Я думаю, что о таких людях нужно говорить. Я помню, когда Валерий Брумель взял 2,29. Наверное, вся сторона об этом знала, гордились. Сегодня мы, к сожалению, об этом говорим мало. Но соревнования мировые идут не только в таких крупных больших городах, а спорт всегда начинается во дворе, может быть, где-то на улице. И вот на таких спортивных площадках, где сегодня проводится мотокросс. Мы с вами находимся в желтых водах. И здесь проходит традиционный турнир гонщиков не только из Украины, но и из некоторых других стран. Сейчас пока ждут, кто подъедет. Уже известно, что есть гонщики из Ленинграда. Ждут из Молдовы, из некоторых других государств. Сейчас идет квалификация. Мы с вами поговорим с и участниками этих соревнований и организаторами и спонсорами. Наверное, начнем давайте со спонсора. Соревнования проводятся во многом мы сейчас встречались и с гонщиками, и с другими все, кто принимает участие в соревнованиях, Благодаря вам. Ну, это не совсем так. Скромно нет, нет. Наш главный и постоянный спонсор – это Восточный горно-обогатительный комбинат. Это градообразующее предприятие желтоводское. Вот он самый, скажем, генеральный спонсор этих соревнований. Всегда, то есть ежегодно львиную долю средств и техники для того, чтобы подготовить трассу, вы видите, здесь огромный объем работы проделан, предоставляет Восточный горно-обогатительный комбинат. Я один из скажем, в ряду. Я, во-первых, я член мотоклуба, я тоже занимаюсь в нашем клубе, тренируюсь и получаю удовольствие. А уже, во-вторых, как... я покупаю себе дорогой билет на это великолепное зрелище. Так, так сразу вы, и сейчас продолжает действующий. Я аматор крепкий. Я не участвую в соревнованиях. Мой сегодняшний уровень, я всего второй год тренируюсь, и мой уровень сегодняшний пока не позволяет мне а, участвовать в соревнованиях. Сказали. Аматор это где-то срединная часть из тех участников соревнования, которые будут принимать сегодня участие в мотокроссе, да? Да. Вот, да. Э, давайте вот по категориям, по возрастным, по технике там. Значит, э, э, значит, э, у нас будут Участвовать в соревнованиях Класс до 65 кубических сантиметров Это дети до 11 лет Это первая категория, Это первая категория Которая будет у нас выступать Следующая... Двухколесная Да, конечно Следующая категория Это 85 кубических сантиметров мотоциклы с двигателями объемом 85. Это дети до 15 лет. И, кстати, приехала девочка. Впервые у нас будет девочка из России ехать. Но она очень многим мальчикам не уступает в мастерстве. Вот. Я скажу, и есть автомобильные гонки. Там тоже есть одна дама, которая мало кому уступает из мужиков. Ну, мотокроссе это редкое явление. В украинском мотокроссе девочек, девочек по-моему, нет вообще. Вот следующая категория это аматор называем, да, то есть это люди, которые имеют ну, небольшую подготовку, не вну, скажем Но так, о себе говорите, да? и о себе в том числе. Да. Я я как микроаматор, а то есть не выше первого спортивного разряда. Это, значит, есть с большим опытом, с меньшим опытом, кто-то впервые поедет он, Значит, это все они попадают в категорию аматоры Следующая категория Open, да, это открытая категория, где... А, возраст, кстати, для взрослых гонок с 15 лет То есть... Спортсмены... Да, спортсмены моложе 15 лет не имеют права участвовать ехать со взрослыми вот класс в, в классе Open, э, ну уже мы видим здесь призера чемпионата Украины, то есть едут более наиболее там подготовленные спортсмены, э, участвуют в заездах класса Open. Следующий класс мой любимый, можно сказать, это мотоциклы с двигателем воздушного охлаждения. Ну просто говорят ЧЗ. как правило, все едут на мотоциклах старой забытой чешской марки ЧЗ. Ну, в том числе и представители славного города Пятихатки, да. То есть это мотоциклы с двигателями воздушного охлаждения. Значит, вот. И венец нашей программы впервые в нашем мотокроссе мы проводим, пригласили участвовать вот спортсменов в на мотоциклах с колясками. Да, это объем двигателя до 1000 кубических сантиметров. Это самые мощные мотоциклы и... Ну... Так, ну первый, который э, управляет э, мотоциклом, понятно, в коляске, в его функции. Он работает гораздо больше, чем водитель. То есть он На в поворот. поворотах, да, он как противовес, потому что если колясочник будет плохо работать, мотоцикл не впишется в поворот. То есть имея массу в два раза больше, чем обычный мотоцикл, то есть от, от так называемого пассажира очень много зависит, вот. не меньше, чем от водителя и слаженность экипажа. Ну вот вы можете сейчас наблюдать. Едут многократные чемпионы Украины. Я с удовольствием смотрю за ними. При этом они еще и разговаривают, слышно. Раз мы начали уже некоторые технические детали смотреть, вот здесь вот, как оно называется, вот это препятствие? Это трамплин, так, ну, мы, мы его называем стол. Мы должны понимать, что это мотокросс, да, и поверхность, по которой движутся мотоциклы, она неровная И чуть влево, то есть здесь это не шоссе И от того, с какого места происходит выпрыг И положение мотоцикла в полете зависит от этого да, То есть во многом Поэтому важно не выпрыг, важно приземление Чтобы произошло благополучное приземление Конечно, опытные мастера очень умеют управлять мотоциклом в полете. Происходит торможение, переключение передач в, в полете. Так, Это за время... Потому, там... Ну, например, если мотоцикл там вылетел... Да, перед кос... ну, если он вылетел, скажем, задрав... Переднее колесо, то ну, можно перевернуться. Да? Для этого гонщик тормозит заднее колесо, и за счет остановки вращения мотоцикл выравнивается. Да? Или, например, наоборот, если клюет носом, то за счет добавления газа в полете, как винт, раскручивается колесо и выравнивает мотоцикл. Ну, это признак уже мастерства, скажем, такое управление. Вы назвали одних многократных чемпионов Европы. Кто из ну, наиболее таких известных? Значит, э, ну, мы ожидаем участия Романа Морозова, мастера спорта международного класса, чемпиона, неоднократного чемпиона Европы. За, ну, они приедут завтра. Э, отец его, Александр Морозов, в категории ветеран. Ветеран самой... Здесь возрастное ограничение от 40 лет. То есть две категории это 40-50 и 50-60. И у нас есть гонщики, которые в 60 лет едут и принимают участие 60 -60 в соревнованиях. Ну, по, на, по решению судей, дай бог, чтобы он хотел в 61 год ехать. Есть представители из Пятихата? Да, есть представители, это одни из, скажем, основ, ну, старейших членов нашего клуба, это семья Евтушенко. То есть отец Владимир Евтушенко, сын Владимир Евтушенко, кстати, служащий Пятихатского линейного отделения милиции на железной дороге, старший лейтенант. И младший Иван Евтушенко. Вот они все трое едут в классе мотоциклов с двигателями воздушного охлаждения. Более преданных мотокроссу людей я не знаю. Это старая техника. Он днем тренируется, ночью перебирает двигатель и днем снова там участвует. Новую технику, что нельзя купить. Последний мотоцикл ЧЗ был выпущен в 1993 году. А больше не выпускают нет, для нет. мотокросса? Ну, воздушного охлаждения, ну, по крайней мере, все едут. Это доступная техника, она стоит 300-500 долларов цена. При, при цене такого мотоцикла, скажем, для класса Open, 9-10 тысяч долларов. Леонид Николаевич Пирогов, председатель да. клуба да, нашего. Да. Что из себя представляет клуб? Клуб? Ну, 26 уже штатных, можно сказать, людей. Не буду сказать, что молодежи у нас 6 человек маленьких в этом году мы первый раз выставляем совершенно маленького нашу вот и три человека 17-летних которые мы тоже впервые будут выступать в это за желтоводский клуб именно это наши наши ребята которые яких мы, мы воспитали. а этот остальные в основном все ветераны и любители, те, которые сами э, решили заниматься этим. Сегодня что за соревнования? Э, традиционный кросс э, мы у нас забрали, скрою, забрали просто мы шестой этап э, э, юниоров должны, молодежки должны были провести. Но так случилось, что вовремя э, с сами знаете, как, не вовремя а с деньгами решили все. И у нас забрали шест, шестой этап э, э, молодежки. И мы сейчас проводим традиционный кросс, посвященный Дню Шахтера а, этим, и нашему празднику. Дню города. Дню города, да. Вот, так что пользуюсь случаем, что если есть такой, такой случай, хотел бы поблагодарить наших генеральных спонсоров. Наш ВОЗГОК в лице Сорокина. Горячего и Филиппова. Вот. Пожелать им удачи, добра и здоровья, потому что кроме них пока у нас, ну и Саша Виенко. А там ребята тоже помогают, конечно. Ну, основные генеральные у нас воздух. Мы принимаем здесь гостей в том числе и из других государств. Россия. А мы ездим куда-нибудь на какие-то соревнования, на какие то красные. В прошлом году мы ездили, три этапа проехали возили вот этих своих ребят маленьких, вот. но первый комом у нас. Травмы получили, серьезные травмы, и даже э, такие травмы получили, что наши гонщики, ребята, не смогли участвовать на нашем Желтоводском кроссе, Переламали руки. Ну, надеемся, обойдется ну, без всяких да, недоразумений. Да, надеемся, а <сих> Ну, такой вид спорта, тут от них знаем, на что идем. Ну, семья Евтушенко, ну для меня образец преданности мотокроссу. Да? То есть очень много они делают своими руками, да, то есть экипировку делают своими руками. И вот в нашем клубе соревнования в их классе, ну я, честно говоря, настаиваю мы проводим ради них. Только потому что они есть и... Ну, они очень достойны всяческого и максимального уважения. Фамилия Евтушенко спортивная в Техатском районе. Ну, да. Да? Мы знаем футболистов, а теперь будем знать, да, мотокросс. Говоришь? Мотокросс. Так, представляем, Владимир Евтушенко. Да, да? Евтушенко Владимир Иванович. Иванович. А -а. Так, дальше. А я Евтушенко Владимир Владимирович. Евтушенко Иван Владимирович. Я смотрю, что... Все не... не побритые, так сказать, да? Ну, Это да. что? Нельзя. Нельзя? Нельзя. Нельзя. Так, Владимирович, давайте ви як глава департаменту нашого вот ну, да. э, гоночного. З чого почалося як? Ну це ще, ще хлопці маленькими були. А -а -а. Ще з, да, з іще. Ну, Тоді, щоб хлопці не балувалися, були як приділі. О, ну, Здали в в, вроді би як у спорт, Ну, хоча в їх своє бажання було. Ну, Я почав вже займатися, вже син займався, о, а потім каже, давай йти до нас. О, ну, і Так почав на потихеньку. Зразу був вроді, типа механіка у його, а тоді потихеньку почав їздити. Ну, тут потрібно знати техніку. У вас є склони до техніки? Так, да, техніку ми знаємо. Починає від спиць набирати як колеса, мотор. О, все це, бо без цього невозможно займатися мотокросом. Тут треба дуже багато знати і сплави металу, о, які. Гармат здавати так, Тут дуже багато. Тут Не тільки боротьба йде за швидкість, хто як їздить, а ще і те, що хто, ну, боротьба да, умов йде, хто які зв'язки, з якого металу. То все ну, практически дуже багато треба знати, що цим займатися. Деякі припуски, допуски, при нагреві, там, при охолодженні, Ну дуже багато. Яка ресина, режим, да, температурні режими, Яка так... погода. Зараз пиль там, зараз смарі акуратно, приїжджають, да, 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 да. Там, де пиль, да, це дуже скользко, о, що по грязі не так несе, як по пилі. Ага. Так, ну давайте. По стопам отца или кто-то первый? Или вы начали? Его Не, ну у нас как бы практически вся семья спортивная. У нас начинающий с деда, у нас Евтушенко Иван Иванович. И при союзе был Евтушенко Леонид Иванович. Ну мы как бы тоже занимались, и занимались мотокроссом, и мы как бы уже... Как бы, как, к семейная традиция, уже пришли в спорт. Первый раз во сколько лет сели да? Я сів, не то що на мототехніку я сів ще в детському саді був. Це перед першим класом це мені було 5 лет. Це мені купили таку екіпіровку і з, з тих времен ще я на дырчику їздив. Как я занимался, тогда всякая техника была. Двухскоростные мотоциклы. Ну, кстати, мотоциклы. Вот, все там говорят о том, что сейчас не выпускают уже гоночных мотоциклов. И все приходится доделывать, начиная от, вот, от колес, которые так, шипы, по существу, а не резина, да, получается? не вот и И вот звездочки, все остальное нужно... Ну як, ну як би да, в так. В класі ЧЗ, так. Да. Тут воно ж коли випускалося при Совєтському Союзі, Добре. в Чехословакії. Чехословакія розпалася. Ну, завод, як би зараз почав, ну, ну, по-новому, оттуда привозять кої якісь як би, з однієї сторони чуть проще стало. Ну, а так все остальне своїм умом до діло Це ж дорабати. одного класу, так? Да, все это, но только кубатура разная. Это 125, это 500, ну а я езжу на 250. Ну, все три, все три раза. Да, ну фирма одна и та самая. Фирма... На, на, каком? 125. <связь> Меньше вот. всех, да? Не, не дают пока, <связь> не, ни, ни 350, <связь> Ничего, дорастем и до 500. Ну, так на нем можно даже быстрее проскочить, так? Ну, просто мы туда, я участвовал в гонке на, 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 на то первый заезд, заезд выиграл среди 500, класса 500. не пускают э, 125 и 500? Не, раньше были разграничения, потому что было больше э, гонщиков. А сейчас просто один класс ЧЗ. И разграничений по кубатуре нет. Вот ну, так вот. Музыка вот эта вам нравится, да? да. Бьет по ушам? Да? Не, она не бьет по ушам, она как бы ласкает душу. Она Если Якщо двигатель хорошо работает, то ласкает душу. Как настраивается вот на э, гонку? Спокойно. Відкрити глаза, так це щось подумати, вспомнить разу или что? Ні, по-разному, по-разному. В кого як нас ну, настраивається. Ну, обычно це дійсно происходит за неділю. За неділю до гонок, ну, в кого менше період, настрой йде. Просто ти, якщо ес, ми, допустимо, місце, ми трасу знаємо, ти просто починаєш в голові і прорабатывать. Ну а так вже в процесі, уже, коли сів за, на мотоцикл уже, і почув під собою багато-багато коней і вже забуваєш про все. Є стратегія боротьби, Ви ж стоїте всі в місті, людей, Хто перший вирвався, тот виграв или нет? Не не завжди не, не можна зі старту і первому уйти, Ну в, в течение гонки можна це діло навернавірстати, можна вийти. В по разному стиль вождения, тут траєкторії. Тут, под, тим більше в нас траса зараз в жовтих водах. Вона більше к суперкросу відноситься, як классическому мотокросу, тому що тут, виходить, одні трампліни. И тут надо рассчитывать и скорость, и положение своей, чтобы ехать по трассе и быстро. Ну и не дай не вылететь, потому что лучше, когда знаешь соперника, или не всегда. не всегда. Можешь знать, а можешь и не знать. Ну то есть уже уже ты смотришь уже по по самой гонке. Ну, хитрят, допустим, там, когда їдуть автомобиль, там, там или що. Это использується, или ми чесно боремся? Как? Ну, ми как бы на, на чесну борьбу. Ну, а буває, же ж такі, що вони просто не чесно їздять. Буває, що зрізають. Ну, в мотокросі тут как бы правила. Які? на друг друга не наїхають и не мешай ну а все остальное це в ходе борьбы это не в счет и хоть справа хоть слева лыжной гонки есть допустим когда настигает э, тот который преследует кричит лыжню тот обязан уступить как тут кричи, Нет, лыжью, не кричи. лыжню никто не кричит нет. И не услышит и можно не не то, дивися за ним где он может перед поворотом за замешкаться или может отклонился от траектории что тебе выгодна она ты типа, по не проходишь и обходишь тут ваши личные результаты какие вот такой успех гонка покажет не нет раньше так сказать вот где каких успехов добивались так уже готов отец почти самый лучший результат я самый меньшенький, я а, постоянно да, за ними. Да, да, ну, я каким мы, По последним, то в прошлом году занял третье место в желтых водах тут, в классе ЧЗ. То есть, а где бронзовый медаль? Не, дают дома лежить. Так, Владимир Иванович, ваш какой супер результат? Еще у меня такого не было. То, что я участвовал... Там, на вот, на вот, э, кваліфікації ну, ну, всі ми тут, вроде би, їздимо непогано, не а вже як, як сорівнування я позапрошлий виступав, то просто ну, получилось, збили мене, я просто не, не доїхав. <laughs> и все. А там ну, разбили там, руль, там, гидравлику, и я не смог просто участвовать по техническим причинам. Всяко бывает на гонках, да? Огонька, да? Ну, вы видите, скорость здоровья, мощности огромные. А этим всем управлять ну, не так легко. А такой добрый человек по, по, по натуре может быть гонщиком или он должен быть не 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 может, так сказать, да, да? Не, да, тут, на, наоборот, Слышно. у нас В спортклубі мені чим подобається, ну сама атмосфера, всі такі добродушні. Ну хоча ми з п'ятіхаток, а хлопці тут із жовтих вод у нас багато друзей тут, що там а, щось поламалося, вони поможуть. и тренеры, и, ну, не только тренеры, даже между собой. хлоп На вы соперники, а, да, а Мы, так, по дороге? Да, по тему, да. Своя какая-то философия да. есть? есть? Или вот, образ жизни? У нас говорят? получается, как. Я все с хлопцами и своими езжу, я иногда говорю, вы бы уступили. Ну, так как Вова говорит, я могу тебе место уступить в трамвае, но ну, только не, не, на трассе. Ну, вот, хотелось, чтобы в Пятихатках еще было, по крайней мере, Но ну, если не семья, то несколько человек, которые бы занимались. Ну, это хорошо, что вы нас снимаете, и я и обращаюсь, чтобы нам, вот там, ну, чтобы нам спонсоры помогли. Просто этот спорт, он очень... Ну, Такий денежний, що ми не можемо потягнути. Ми це все, що в нас є, чотири мотоцикли. І все. Ми просто більше фізично не можемо. Щоб купити одного мотоцикла, це ну, хоча б, щоб було хоч 4 тисячі євро, щоб ну, купити, щоб ми могли повисити клас ну, тут, їзди, бо на іномарках. Хотілося б, щоб і в піти <плес> хатках і молодь почала займатися і стремитися до цього. Ну, це треба, би, теж треба відкрити спортклуб на базі чого. І... На, базі Здесь... можна. Можна, я, на базі можна є на базі Досеафу. Раніше воно було все всеафа, при... на... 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 тому що ми займалися в жовтих водах з каюбілейний спортклуб, то він от Досеафа був, на базі Досеафа. Ну, а зараз, якби, це все упустилося і. Сам сам бідний. Ну да. так. <смітник> і приходиться все, на... лягає всі розходи на твої плечі. Ну, а звісно, спорт цікавий, хоч і в силу каких-то таких... Е... И... Это возможность проявить всяким качеством. Да, да, над... и любивым, да, и... да, да, чистолюбивым. Да, стремления да, да. такие, чтобы где-то первым, где-то выиграть, где-то победить. То есть... Если, допустим, открыть спортклуб, хотя бы начать из каких-то мопедов. Просто молодежь обучить ездить. А потом, потом уже, чтобы ты умел контролировать мотоцикл, мопед или... А вообще езда начинается с велосипеда все отработки это на велосипеде. А потом же ты их переносишь. Федерация на двух колесах. Да. да. Ну, в, в, в как бы мотокросс в себе включая, если, допустим, из юнош, юношеских лет, тут и теннис, и футбол, и физически ты э, потягиваешь свою физическую форму даже, что есть... Э, тяжелая атлетика. Ну, да, в смысле... Развалюхи на мотоцикле делать нечего. Надо ему да, тут... свою физическую потоку всестороннюю. В любом случае, теннис настольный, вин отрабатывает реакцию. Тут, ну, бы тут много багато видів спорта, якщо ти. Футбол, если гол забив, обнятися можна, так? Да? Ну так, да, обняться. Обнятися, обнятися це... <сі> тут футбол який? Ти просто в движенні, ти бігаєш, ти розробляєш дихальну систему. Потому що в заїздах как би, ти вроде дивишся, гонщик пассивно на мотоциклі веде себе, а дихання постійно учащене. Все мишці участвують. Так, да, так, да, так. Да. Саме різні ситуації. Или взлетел, или опустился, или там где-то кто-то обгоняет. А постоянные перегрузки, да. ну Физически должен быть человек развит. Как космонавт. В общем, занимаемся мотокроссом, да? Да. Вот всем нашим пятикаткам говорим. И я хочу еще подчеркнуть. У нас в Пятикатском районе есть вот семья Витушенко, которая занимается мотокроссом и... Все, с кем мне доводилось беседовать из руководителей нашего желтоводского здесь этого коллектива, они говорят о том, что более преданных людей мотоциклетному спорту, мотокроссу у нас нет. Это можно только позавидовать по-хорошему, тем, которые с фанатизмом занимаются своим делом. Это не, не профессия, а это хобби, это увлечение. Это образ жизни. Да, это образ жизни. Просто это для чего Что? оно надо? Мы, например, не курим, ну, да. может, хлопцы и покуривают, но я, Та я не, не, не бачу. В общем-то, не курим, не пьем, ведем здоровый образ жизни, чтобы была семья в порядке, чтобы, ну... Есть чем заниматься. Да, есть чем заняться. Кроме, кроме этого пива. Олечка, Олечка, иди сюда. Это. Внучка там, да? А ну подойдем. Это Олечка, ну-ка давайте. Это Олечка у нас, да? Да, да. Дедушку любишь своего? Да. На мотоцикле катают тебя? На мотоцикле? Нет, не на мотоцикле, а на чем? У нас с папой на мопеде катается. Ну, сильно кроссальца, что... Да, я Только вот это, рулю сама. Только тяжело мне. Ну, когда вырастешь, сама будешь ездить на мопеде, да? Да. А на соревнованиях будешь? Мама разрешит, нет? Не знаю. Спросим у мамы, разрешит, нет? Я не мама, я тетя. Я все Ну, я думаю, да. да. разрешим, да? Будем ездить. И будем побеждать, да? Да, ну, молодец. Василий Корниенко, Сергей Тачук, Александр Подобрый. Телестудия «Взгляд» и «Желтый ход» специально для пятихатских телезрителей. Занимайтесь спортом. Всего доброго. До свидания.